Здравствуйте, друзья! Сегодня в выпуске я вам расскажу о хорошем пульсоксиметре. Пульсоксиметр я заказывал на Яндекс.Маркете. Сейчас я вот покажу вам заказ. Стоит он якобы 1500 рублей, но здесь цена зачеркнута, и 989 рублей его цена. В принципе, я хотел пульсоксиметр купить стоимостью до 1000 рублей, но дороже, чем 500 рублей, так как были дешевые пульсоксиметры всякие, по 500 рублей, они вот, как правило, вот такого вот плана, такие вот синенькие, с синим верхом, пишут, что у них плохой пластик, и также, что они, когда на палец одеваете, не всегда с первого раза замеряют, можно несколько раз провозиться, поэтому все-таки решил взять немного подороже. Пульсоксиметр, хочу сказать, мне этот очень понравился. Вот так вот выглядит коробочка от него. В комплекте с пульсоксиметром идет чехольчик, где его очень хорошо держать. Дома я его, естественно, держу теперь в чехольчике, а не в коробочке. Модель называется MD300C11. Внутри этой коробочки есть руководство по эксплуатации. Также вот такой вот силиконовый чехольчик в комплекте. Это если вы его на шнурочке носите. Сейчас я вот вам его покажу. Вот такой вот чехол. Я к нему еще шнурок шел в комплекте, одел. И вот сам пульсоксиметр. Вот так вот он выглядит. Очень качественный, из хороших материалов сделан. Ну, действительно клевый. Вот. Сюда вставляются две батарейки. Батарейки мизинчиковые. Ну и вот такой вот еще силиконовый чехольчик можно на него одеть. Это, я так понимаю, если вы носите на шнурочке, чтобы он не разбился, в случае чего. Я этим чехлом не пользуюсь, так как он у меня для домашнего использования. Но если его даже можно, я так понимаю, в медицинских целях использовать для нескольких людей, например, лечить больных, и вот даже вот такая вот силиконовая штучка идет. Здесь вот инструкция на русском, инструкция нормальная. Я вам ее, ребят, зачитывать не буду, но это действительно достаточно качественный прибор. Теперь покажу, как им замеряется непосредственно содержание кислорода в крови, сатурация. Все очень просто. Сюда вот кладете палец, там датчик, и нажимаете кнопку. Замеряет очень быстро и очень точно. Вот, чтобы вам видно было. Сейчас он покажет пульс. Вот, пульс 90, сатурация 97. Цифры большие, работает четко. Можно на другой палец одеть, он также покажет, подождать. Вот, видите? И если вы его сняли и на другой палец ни на какой не одели, то он достаточно быстро выключится, и этим экономится батарейка. Выключать его не надо, он это делает автоматически. Вот он, все, погас. И его можно убирать в коробочку. Естественно, кислород, датчик меряется, где SpO2 написано, чтобы не перепутать. Это пульс. Показывает частота пульсов в минуту. Все, в принципе, два показания, которые и нужны. Вообще пульсоксиметр устроен таким образом, что он измеряет количество кислорода в крови с помощью датчика, который вот светит на ноготь внутри. И
кислородом насыщенная кровь имеет алый цвет, а где кислорода мало, соответственно, кровь становится темной. Ну, венозная кровь, артериальная, я думаю, все это знаете. И вот именно по такой же схеме работает любой пульсоксиметр. То есть он смотрит, какого цвета у вас ноготь, просвечивая датчиком. На дешевых пульсоксиметрах еще датчик может зависеть от батарейки. То есть, если на хорошем, дорогом пульсоксиметре, когда батарейки садятся, он просто перестает измерять, то дешевый может измерять, но датчик будет светить не так ярко, соответственно, он начнет врать и показания занижать. Также возможно такое, что на разных руках и на разных пальцах будет разная сатурация у вас, разное содержание кислорода. Верить надо самому большому значению. То есть, если вот показывает на одном пальце там 97, на другом 95, значит у вас 97. Верьте именно самой большой, самому хорошему значению, а не наоборот. Поскольку, ну, у меня вот такой вот, допустим, лежишь на левом боку, на левой руке измеряешь, на левой руке сатурация меньше, содержание кислорода меньше, поскольку она была передавлена. И кровь менее насыщена, соответственно, раз она передавливалась, доходит до пальцев левой руки. На правой, например, она более четко покажет. Или сам палец у вас был перегнут где-то, либо холодные руки, когда тоже может не совсем правильно показывать. Поэтому доверять самому большому значению, сначала паниковать не надо. Минимальное значение нормальное считается 95% насыщения кислородом. Меньше, значит, у вас уже проблемы с легкими, но у вас уже должна тогда и одышка появиться, вы это тоже поймете. Это вещь полезная именно когда вы заболеваете коронавирусом. Вообще смысл, конечно, в этом приборе не посмотреть, как у вас хорошо кровь до конечностей доходит и снабжается, а посмотреть, что у вас легкие именно хорошо работают. Это еще одна причина, по которой вы смотрите самое верхнее значение. Но у меня, вот как видите, сейчас я с вами разговариваю, сижу, дышу активно, поэтому сатурация достаточно высокая. Вот, ну сейчас вот 96, да, вот как бы помолчал немножко, паузу сделал, 96 стало. Это хорошая сатурация считается. Если подышать в форточку, сейчас подойти к окну на природу, будет 98 где-то сатурация у меня. Вот. Ну и смысл понять, что легкие насыщают кровь кислородом вашу очень хорошо, что у вас легкие не повреждены, нету вирусной пневмонии или бактериальной. Это вот прибор именно для этого. Поэтому, еще раз говорю, доверяем самому высокому значению, вот на котором пальце больше показало, такая у вас и есть сатурация. Если у вас легкие насыщают кровь плохо, у вас на любом пальце будет все плохо. Значение 93 это уже в принципе показания госпитализации к вызыванию скорой помощи. Если на всех пальцах будет 93. Вот. В общем-то, вроде все рассказал про этот прибор. Обзорчик такой небольшой сделал. Очень рекомендую, ребят. Действительно качественный, хороший. Мне он очень понравился. Вот единственное, батарейки в комплекте не шли, то есть 2 мизинчиковые батарейки покупаете в комплект к прибору. Но зато идет и чехол, причем очень хороший качественный чехольчик, и шнурочек, и еще силиконовый чехол идет в комплект. И еще один критерий, по которому я выбирал этот прибор, это то, что он на следующий день был в магазине Яндекс.Маркета. Меня не устраивало ждать какое-то время, так как я заболел коронавирусом, и мне, естественно, этот прибор нужен прям был срочно, а не ждать, когда я выздоровлю, когда он мне, может быть, уже и не понадобится. Вот. Сейчас он не так дорого стоит, я считаю, он должен быть в каждом доме так же, как и градусник, так же, как прибор, который меряет давление. У меня также есть прибор, который сахар измеряет, и это вот из той же стези медицинских приборчиков, который... Ну, до 1000 рублей не так и дорого. Можно себе позволить купить. На всю жизнь, в принципе, покупаете, если он качественный. Все, всем пока.